пермские боги» посвящается поэту Владимиру Радкевичу. Сыплет каплями крови таежная высь, у спасителя брови соболями сошлись. Он из древней породы, коми или манси, но татарские вроде навострились усы. Боль нужды, недорода и хозяйских плетей много русского бродит в полыхании очей. Знает труд в соливарне, на земле и в лесу этот идол угарный, без креста на весу, что запреты синода, след бича кровяной, он уральской породы, этот идол лесной. Из иловых елеев возникающий стон ближе был и роднее православных икон. Звал из древних часовен, звал из храмовых врат, обнаженная совесть, неулыбчивый брат. Предстоящие вместе собрались не дыша, в нем единая песня и родная душа.